При аварии разбить ебло молотком. Запасный выход здесь тоже. При аварии разбить стекло молотком. Это люк. Люк. Люк, блядь. Люк. Чтобы здесь был, от него была польза, над ним должен быть ураган. Смерч, торнадо, вьюга. Чтобы он со всех сторон задувал хоть как-то. Потому что по направлению движения здесь, бля, воздух, ну, поток воздуха вообще. Он сюда заходит, вот сюда уходит, да, насквозь, блядь. Понимаете? Форточки они ебанатые придумали, блядь. Форточка. Вот я, а вот форточка, блядь. Вот. Это то же самое, что вот я, вот люк, блядь. То есть разницы вообще никакой нету, бля. Что это за форточка, бля, а? Что это за форточка? Это что за издевательство просто? Что это за петля? Посмотри, вот это что за канитель. Посмотри, что они сделали. Я твой цирк улебел, вот, ну, в натуре. Просто как вот это ты сюда придумал, гасконец ты в натуре. Это что, я как... Как это вот, ну, здесь так вот, ну, происходит, а? При аварии удалить крышку, потянуть за шнур, открыть дверь вручную. Помучиться надо. Ноль автоматики, нахуй она вам нужна. Осторожно, открывается наружу. Ну вот, перед тобой человек вот стоит, ты остановился, да, автобус перед тобой. Ты же на остановке никак в строю стоишь, я его рот, его, на плацу, бля, там, я не знаю, построение, да. Человек сейчас, тем более в наш век, он постоянно ебалом воткнут свой смартфон. Он не сгибается вместе с пи. Вот он вот стоит, да, все, подъехала машина, он открыл глаза свои, отлип, смотрит, здесь ступенька. В смысле имбецилы, она по-другому не откроется. Она вовнутрь не откроется, там ступеньки. Что за, ну, пиздец, блядь. Не, это может быть и хорошая штука, но... Ну, я не знаю, хрень. Все, вот, все, остановилась тачка. Открылись тебе галицинские двери, блядь. В штольню, в винодельню. Здесь только бухать. Вот, ну, это бухачечная. Все на саморезах, жизнь на саморезах, блядь. Как будто типу их просто настолько дохуя дали, что просто в моменте, короче, знаешь, ну, ходил, смотрел, думал, куда еще ее ебануть? Я, бля, ну здесь не спалят. И вот расхуячил их вот здесь, просто приколись. Даже, блядь, зеркало сюда не поставили. Салон, чтоб видно было, блядь.